Здравствуйте, господа. Ремонт BMW продолжается. С вами 5 на 5. Вот такой вот автомобиль к нам заехал. Это у нас X3 F25. Мотор 2.8, N20, бензин. С такой проблемой. Редуктор мы один сняли, другой уже установили. Вот он у нас стоит. По какой причине мы поставили другой редуктор? Сейчас вам покажем. Вот смотрите, вот главная пара редуктора. Попробую поймать, уже навожу. Такие вот риски вот с внешней стороны, смотрите. Сейчас покрутим, может быть там будет больше видно. Поверхность главной пары матовая. Да, видно хорошо. В общем-то, проблем никаких не было с ним, издавал такой высокий свист. Я вот уверен, что свист этот издавала главная пара. По этой причине поменяли редуктор. Ремонтировать его не стали. Подшипники, в общем-то, криминального износа не имеют. Накатаны тут дорожки. Но криминального износа нет, который бы как-то влиял на звук. Вот таким образом пришлось менять редуктор. Вместе с главной парой, соответственно. Вот вал редуктора с изношенной главной парой. Постараюсь вам показать. Тут такой свет хороший. Вот. Мелкие риски. Вот здесь вот хорошо видно. Сейчас по свету очень тяжело подобрать, чтобы показать износ. Машина ездила в южном регионе. Был перегрев. Никто масло не менял 100 тысяч. Масло разложилось. И вот таким образом подгорела главная пара. Редуктор стал издавать свист. Вот на каждом зубе вот прям риски. Должно быть все гладко. Так что напоминаю, предельный интервал замены масла 60 тысяч километров. 60, чтобы такой истории вот не случилось. Лучше чаще. Но реже нельзя. Вот 100 тысяч, смотрите, масло подгорело и все. Главная пара на помойку.